Танкісти Красноградщини у день танкіста традиційно зустрічаються біля меморіалу. Танк представники різних поколінь, які проходили службу у танкових військах, таким чином намагаються засвідчити, що дружба танкістів справді міцна як танкова броня. От і в 2014 році ветерани танкових військ зібралися разом біля славетної 34-ки, щоб у колі найдорожчих друзів згадати роки юності, служби у Збройних силах, поділитися спогадами, які пов'язані із найприємнішими почуттями у їхньому житті. Я закінчив танкове харківське училище в 1967 році. Був направлений для проходження служби в южну групу військ Венрія. Служил 6 лет. После этого Родина приказала служить в Забайкале. Служил в Забайкале 5 лет. После Забайкаля уехал служить, или направили меня служить в Германию. Прослужил 5 лет в Германии. После Германии был направлен в Днепропетровскую область, город или поселок Гвардейский. После Гвардейского был назначен военкомом города Краснограда. В 1991 году мне исполнилось 45 лет, 27 лет выслуги, и я ушел на пенсию. Поздравляю всех с Днем танкистов, желаю крепкого здоровья, счастья, удачи, чтобы мы были... Друг к другу более доброжелательные, внимательный. с праздником дорогие товарищи. Я тоже в 1974 году закончил Харьковское танковое училище. Служил в Кантемировской дивизии, был участником нескольких парадов, служил в Германии, а в 1991 году, после расформирования группы войск в Германии, приехал. В Украину и в 1991 году стал военком после Григория Павловича. Традиция танкистов, она никогда не забывается. Сегодня исполняется 70 лет Харьковскому танковому училищу. 70 лет назад было сформировано это училище. Во всей стране, где находятся танкисты, где ждут традиции танковых войск, сегодня празднуют выпускники Харьковского училища 70-летия. Сегодня хочется сказать то, что в Краснограде тоже. Традиции танковых войск никогда не умрут. Сегодня хочу поздравить всех танкистов с этим замечательным праздником. Пожелать всем здоровья, счастья, благополучия. Праздника вас, дорогие танкисты. Я Дорохов Виктор Васильевич, житель Краснограда. Участвовал в установлении этого мемориала именно танка этот Т-34 который был направлен по железной дороге министр, министерством обороны этот танк загрузили с платформы своим ходом он был в техническом нормальном состоянии своим ходом он, мы его перегнали в музей в музей он стоял до того времени, пока была приготовлена здесь пьедестал, площадь. Ну, затем же мы вот здесь и установили. Было нас 5 человек. Ну я как механик-водитель, именно Т-34. Был последнее, пос последнее движение этого танка. Это я. 50 лет назад, в 1964 году, я призван был в ряды советской армии. Службу проходил в учебно-танковом полку города Тбилиси. Что хочу сказать, до этого я абсолютно не имел никакого представления в технике, ни на машине не ездил, ни на тракторе. Я рассчитывал, что буду это, служить в пограничных войсках или в связи. Ну, так вийшло, що мене вивчили на механіка воділя, а потім два роки я обучав. Що характерне, пам'ятаю, перші дні служби. Обучення проходили, проходили на, это, на танки Т-34. Перше упражнення ми вождення з роз'єднаними гусеницями, второє упражнення на понижених скоростях. все за, за, это я, конечно, получил отличного оценку. А когда стало, стало третье упражнение, уже пов... вождение на повышенных скоростях, то у меня тут уже, как говорится, коленки задрожали. я не успею сделать разгон, пока включу, смотрю на рычаг передачи, это раз и заглох, и заглох. И в итоге я получил двойку. Это я запомнил на всю жизнь. Ну, а последствия, как говорится, это получил уже первого класса механика-водителя. Два года обучал пополнение свое. И в итоге вот эта служба в танковых войсках не запомнилась вся жизнь, потому что это, как говорится, служба мужественных мужчин, воинов. Поэтому с праздником всех присутствующих и с Днем танкиста. 1 июля 1946 года указом Президиума Верховного Совета СССР был учрежден День Танкиста. Праздновался 2 воскресенье сентября. Так что, дорогие танкисты, поздравляю всех с этим праздником. Желаю всего самого наилучшего и всем здоровья. И послушайте маленький стишок. Сегодня праздник День Танкиста. Давай, дружок, нальем грамм 300 и вспомним службу боевую, и дивизию родную. Хоть мы и в танке не горели, а с танком дело мы имели. Всех поздравляем, с кем дружили, с кем служили, не тужили. Всем вам здоровья, пацаны, вы оплот нашей страны. Уважаемые танкисты всех поколений Красноградщины, сегодня мы отмечаем свой армейский праздник, День танкистов. Для меня этот праздник дорог сто крат, потому что у меня отец, Шмигрин Сергей Кириллович, с первого дня на фронте. И, к сожалению, командир танка, старший лейтенант, но, к сожалению, при освобождении территории Харьковской области за 8 дней до освобождения города Харькова погиб. И в танке, как написали его друзья старший лейтенант Скорик, сгорел в машине. Поэтому, когда пришла моя очередь идти в армию, я с большим рвением просился только в танковые войска заменить отца, так сказать. Ну и я по танкисты, как правило, в, э, рост у них маленький, я подходил. И я, так сказать, по, по, меня направили в танковые войска. Окончил я до этого технику механизации краснорадской поэтому освоить танк для меня большого труда не составляло. Я его с удовольствием и с большим вниманием освоил. С отличием кончил полковую школу, и меня за это оставили полковой школе инструктором по вождению танка Т-34, который, вот смотрим, мы, за мной стоит на вечной Станянке в городе Краснорада. Я прихожу всегда на этот праздник с большим трепетом, с большим волнением, вспоминаю, так сказать, отца всех танкистов, которые погибли во время Великой Отечественной, которые, так сказать, уже ушли из жизни. В мирное время. Так что я всех поздравляю с этим праздником. Желаю всем крепкого, танкового здоровья, как броня этой 34-ки.